Так, вечір, друзі, спеціально вийшов показати вам закат. Бачите, як гарно клас. 16.33 було по прогнозу, що буде відбуватися такий рожевий закат. Зараз Хочу спостерігати, як буде далі. І кожен день хочу знімати, именно, коли по прогнозам буде рожевий закат. Іноді бувають такі красиві вони, коли тучі йдуть трошки вище і відражаються відтуди от рожевий такий ярко-рожевий світ. Не знаю, як передатися камера, але зараз отак. От А там вот опустились облака внизу, бачите, по лесу идут. У меня тоже тут. Когда близко, не так это видно, а сдалека вот так вот будет, как вот там. Тучка так вот она идет. А так, я, так вот и вот здесь, часть частина, а сейчас частина, зараз в тумане. Жарно. Вот, друзі, зараз зробив вот такую вот крышечку. Это термостейки и кабеля замовил. Я их буду параллелить. И зараз покажу. И это все будет приеднаться. Уже, уже вы тут бачите, как. Вот так. Раз. Вот сюда. Залишилось смонтировать тут крепление. Скорее всего здесь будет какой-то болтик. Такая вот, скажем так, какой-то хомутик, который будет здесь зажиматься. Сейчас побачим, я его сделаю. И звезды уже будет у меня выход на электропостачание. Для того, чтобы он начинал греться. наступная серия жития житя в горах у нас позавчера был сник чистая все а это рукола видите как она выживая еще на весни посадил капец сколько она ну скажем так переживает морозы класс раз под пиццу. А. До речи, салат тоже трошки, смотрю, подвел, Морозом все-таки ударил. Бачите, вот вы, вымерзшая. Вымер, вымерзшая. А, чебрец. Классно разрастается. Мы его посадили с мамой, когда цеймур. цей мур. Я его сюда экскаватором пересадил. Он такой лимонный, мает запах. О, слушайте, дис на лимоны. Я думал, что в бывает какое-то, у них типа цветение пахнет так. Тут прям лимонный, лимонный. О, как классно. Значит еще залышилось трошки снегу. Так, а наступные идеи наши. Треба подключить и поле. Тут 6 кВт для опалывания. Сегодня планирую смонтировать коробку. Завтра приходит инвертор. Специально DC. DC инвертор. DC это на постоянном струме. Тобто панели будут на постоянном струме. Без перетворения сразу же искать максимальную точку отношения мощности отношения вольтажа к амперажу и это мы всю эту электроэнергию будем взлывать прямо туда в наш накопительный теплоаккумулятор для того чтобы обогревать вот цей будиночек итак друзья что мы сейчас будем работать? У меня есть два поля, два солнечных поля. С каждой стороны выходит один провод плюс, другой провод минус. И у меня есть Вот такие вот называются u образные такие соединители. То есть с одного поля минус я беру сюда, и с другого поля минус беру сюда. И выходит общий минус. Вот так вот я заеднаю два поля, у меня получится плюс и минус. Далее я это все буду уводить в котельную. Поехали. Вот такие вот я беру разъем и припаиваюсь вот к этим контактам. Я рублю черным проводом, потому что минус с панели выходит уже мамой. Это просто для зеднания. Так что это чисто просто для эстетической части. Я вот так вот его вставляю и подпаиваюсь и быстро подпаиваюсь. Все. все она сейчас нагрелась никуда она не денется Для того щоб, друзья, швидко подсоединить ось цей вот НЦ4 Завжди вам треба мати вот таку штучку під рукою. Запам'ятайте. Тому що пальцями, плоскогубцями, та ерунда. А так ви дотронулись, нажали, нет и сразу же сняли. Так, наступний провод таким же чином. прокинул трошки кабеля, мне выстачило меня двух разъемов МЦ 4 не разумею, как сейчас это вроде бы плановал. Ничего страшного, еще что делать. Сейчас нужно сделать здесь вот такой вот подкоп, не знаю, траншейку для кабеля. И аккуратненько я этим кабелем буду заходить. Так, так, так сюда вот сюда и в ту гофру из гофры выхожу здесь в том месте будет еще одну сверлить и заходить кабелем так ну что поехали Больше всего они а на выджу копаты. в скобу, закреплю сейчас и уложу эту гофру так, чтобы она четко под панели легла. Так, зараз будем протягивать кабель, цепляем цю мотузку здесь до гвоздяйку. Матушка вылетела. Вот тут она. Блин. Ну, пылесос. Получается пылесос. И высовывать этот канат. Сейчас побачим. Поехали. Забыл вот такой вот кусочек по диаметру ты этой трубы. Сейчас привяжу до нее мотузку, и она ее будет так вот тянуть. Бачите, она уже майже до конца залезла. Всё, с пылесосом все дуже легко робится. Так, друзья, я сейчас скручиваю еще одну мотузочку свою и планую ее покласти за место той, которая была. Для чего я это делаю? эту гофру, возможно, я в дальнейшем буду еще затаскивать еще один кабель. И когда он уже будет там и туска, мне ничего ну, не даст. Это для меня будет дуже нескладно протащить уже еще один провод, если это будет потребно. у нас пойдет туда под панели можно будет закладать а ту частину это уже пойдет в котельную в принципе все можем сейчас рухать так, теперь Тоня, зараз все это подсоединил все теперь тут и гофру с этим проводом я подвожу к тому месту, где она должна уже, ну скажем, заканчиваться били стены. Далее я ее фиксирую и можно будет рубить дырочку, чтобы заводить кабель. Итак, друзья, вот такие бачты я взял гильзы, алюминий на нормальную, ну, то есть нормальную контактную группу либо же на медь. Все, сюда набиваю специальную только проводящую смазку, надеваю на гильзу, обжимаю. У меня готовы два концевика, чтобы заводить уже туда в панели. я ее туда набиваю значит, так друзья зараз эту гильзу мы берем гидравлику и гидравликой обжимаем раз два три так мы на вот такие вот есть китайский набор значит, и я шукаю 35 губки и в принципе можно обжимать Так, все, у меня готово два контакта. Зараз щепляем сюда э, изоляцию, задуваем ее, и она уже будет готова. Плюс и минус. Термоусадка. Изолируем. Все, вот у нас получилось вот такая вот группа плюс и минус и вот так вот все это будет входить уже в автомат за раз цепляем вот такую вот речку один рейка называется бач я если еще я возьму вот такие вот длинные шурупчики я просверлю эту коробку это дуже дуже погано потому что коробка защита IP65, то есть от воздуха, от пыли, от всего, чтобы там не меньше было окисления, какие-то покашки э, заползали, не заползали. Так вот, я, у меня не было тут болт э, таких вот шурупчиков, я его зарезаю, чтобы не пробить эту коробку с этой стороны. И эту речку сюда аккуратненько закручиваю. Все. Такие вот я буду использовать контактные группы. И вот так вот они. так они будут стоять снизу сюда будет подходить уже плюс минусом а сюда от панели эта коробка будет стоять на улице что мы маем вот бачите получилась вот такая вот коробочка плюс минус красный красный здесь видите плюс это минус и гофра у нас вот так туда подходит плотно мы его так вот уже фиксируем уже возле панели а сюда пойдет общий плюс общий минус через вот эти вот два отверстия здесь мы его закрепим к столбику и вот здесь будет уже крышка вот такая вот скажем так получилась конструкция В любой час я сможем видеть на ТЦ. И видите, у меня здесь шнур я залышал Этим шнуром я могу затащить еще какие-то провода На продолжение куда-то Хочу. Все продумано наперед Зараз закрываем И завтра, в принципе, можно уже подключить панели Сегодня не знаю Уже темно Хотелось бы, конечно, завести кабель сюда Но уже роли не играет большое Основное такое мы сделали может, завтра пойдет снег, и на улице уже будет неизручно все работать. Так, друзья, я все-таки вырешил продолживать. Вот Зараз вам покажу. Хочу сейчас здесь зафиксировать вот эту гофру. И, ну, скажем так, зафиксировать ее и положить ее, затянуть ее туда наверх, в котельную. 24 к погода хочу вам показать и к выработка за 474 вата трошки сдается еще туман стал реже и Сонечко чуть трохи добавило потужності. До цього було 150 Вт-160 Вт. Потреблення дому 274 Вт. тому що я включив зараз турбину на котлі. А так десь 200 Вт потреблення. О чому би хотілося сповести в цій серії, до того як я почну, Щось робити. Дуже багато я бачу відео в Ютубі, коли розповідають, скільки панелі треба для того, щоб енергія забезпечити себе. Але скажу так, на мій, на мій погляд, скільки треба споживати мінімум, щоб вам вистачало панелі е, сонячних в таку погоду або коли буде повний такий жорсткий блокаут. Якщо в мене не було б котельні так далеко і я використовував би один циркуляційний насос. А може би це було б два, це споживання було б близько до 200 Вт в годину. Тобто ви можете порахувати скільки вам треба, якщо у вас опалення твердотоплений котел електроенергії, щоб все це працювало. Якщо у вас пічне отоплення, то ви можете обійтись. однією лампочкой минимально в вечер или если вам треба интернет по-перше уменьшить ваше электроспоживание до того минимума як, який це можливо до речі есть різні циркуляционные насосы которые зараз потребляют 7 Вт, до 7 ватт, 107 ватт 7 Вт, 14 Вт, 10 Вт на годину будет потреблять один насос. Такие насосы есть, они э, стоят трошки дороже, но это другая немножко технология и это не те, которые по 150, по 160 ватт. Эти насосы, от них нужно избавляться. Они сейчас не потребны и э, вы не выйдете с этими насосами на низкое споживание. Это по перше А панели Ви можете її докупляти в будь-який час. І повірте, їх ніколи не буває забагато. Проблема во всьому цьому то, скільки ми споживаємо. Якщо б ми були вільними, як птахи, то повірте, у нас споживання і в мінус 20 було б тільки одно зернишко. Але ми трошки розбалувалися і ми хотімо і твердопаливні котли, і електрокотли, це все. До речі, споживає дуже багато електроенергії ресурсів, які нужно либо же, скажімо, перепалювати їх, дрова покупати, і робити і так далі. Це дуже-дуже затратно. Но, на жаль, ми не можемо обрости пер'ями і літати як птахи. До чого я це все веду? Зараз я а, налаштовываю свое солнечное поле для опалення. Опалення э, будет происходить за счет контроллера, который я очікую. По идее, может быть, сегодня-завтра он уже будет в мене. И я его буду подключать вот до этих панелей. И когда будет солнечная погода, место дров я планую использовать всю электроэнергию, для того, чтобы подогревать свой теплоноситель в своей э, бочке, теплоаккумуляторе. И уже отдавать его в хату, опаливаться, обогреваться. Ну что, зараз у нас вот такой вот стан. Что, что тут происходит? Вчера вечером уже было поздно, очень хотел, думал, что пойдет с ранку снег. Дуже хотел покласть гофру, чтобы потом уже по снегу не лазить. Но снег обещают сегодня после обеда. Зараз Ми його очікуємо, буде пониження температури і весь цей туман, скоріше, скоріше це буде сніг. от у мене вже є коробочка, я її скомутирував. Мені треба її к тому стовпчику металевому закріпити. І в принципі я її залишаю таким чином тут, до того як я Получу еще один коннектор, мне не требуно, не выстачаю. Я уже буду подъеднивать все поле, и оно уже зараз все э, подведено до котельни. Я уже завел уже под плитку, и здесь там придется делать отвер и цел весь кабель заводить его вот туда. И вот мы вот так вот его поднимаем, заводим в котельную, и в котельную и дальше. Начинаем его коммутировать на другую стеночку. Так, ну что, поехали.